Добрый день. Хочу выразить огромную благодарность Андрею, который отозвался на мой звонок в течение суток. И созвонились, и запчасти у него в наличии оказались все без исключения. И приехал более чем за 500 километров, отремонтировал пресс-подборщик наш, который мы приобрели в прошлом году с рук в бэушном состоянии. Вот. Огромное еще раз спасибо Андрею, лично благодарю. Надеюсь на долгое плодотворное сотрудничество. Ну, хочу сказать, очень адекватный человек с адекватными расценками и довольно высоким качеством выполнения работы. Спасибо.